привет! Сегодня мы поговорим, как лечили простуду в старину. Самое первое, если нападал насморк, значит, брали очень горячую воду, опускали туда руки на 30 минут, и насморк прекращался. Также, если нет температуры, насыпали горчичный порошок у носки. И так ходили. Где есть лес, что можно насобирать сосны, иголки, значит, набирали пригоршню иголок от сосны зеленых, измельчивали на мясорубке и пересыпали сахаром 1 к 1. Здесь очень много витамина С, оно шло как противирусное, противопростудное. По чайной ложечке у чай и пили 3 раза от простуды. От температуры также пили горячий чай с липы, веточек малины. Очень быстро сбивает температуру. Чай из листьев земляники. 3 листика земляники на стакан кипятка заварить и пить по несколько раз в день. Также при кашле, у болях в грудях пили чай с бузины. Столовая ложка на стакан кипятка. Выпивали до 3-4 стаканов. При насморке также брали чеснок, отделяли от него эти дольки, брали саму сердцевинку, подпаливали ее на свече или спичкой и так вдыхали поочередно каждую ноздрю. Это тоже помогает. Также при кашле использовали калину и с медом, с горячим чаем. Также эта калина помогает и от ангины. Калину брали, срывали ягодки, толкли ее прямо с косточками и делали 1 к 1. Получалось у нас такое варенье, хранили его в холодильнике. Еще брали плоды шиповника, очищали его от семечек, семечки удаляли, насобыривали, но это уже поздно, нужно после первых приморозков, уже сейчас плохо отделяется кожура. Тоже измельчали, пересыпали сахаром, ставили, закрывали плотно, ставили в банке у темное место. Со временем капельками воды покрывалась банка. Это уже пошел процесс. Через 2 недели это